машинка приехала. Значит, проблема. Тарахтит, похоже на цепок. Сейчас откроем клапанную крышку, все увидим. Смотрите, нашли причину. Вскрыли клапанную крышку. И вот цепок. Вот он. Видно, что с ним творится? Это значит, что он не натянут. Он целый, не порванный. А значит, натяжитель, есть подозрение, что либо кончик сломался, либо что-то. Сейчас будем наращивать. А наращивать будем вот так вот. Цепь, видать, подрастянута. Вот здесь есть такая железная втулочка. Должна быть, но ее тут уже нет. Вот это. Ее набивают на краешек натяжителя, тогда натяжка сильнее. Будем искать ее. Значит, обнаружили проблему. Я натягиваю, контрю натяжитель. Я его кручу. Вот так вот кручу. А он тугенько-тугенько в этом раз обходится. Тугенько-тугенько раз обходится. То есть меняем натяжитель цепи на новый. Иначе повторится та же история. Хорошо еще, что в этот раз ничего не случилось. Цепок не перескочил. Иначе погнуло бы клапана. Вот старый. Сняли. Вот новый. Вот. Прокладочка плотненькая. Смотрите, какая плотненькая. Если за квартиру заплати, и вот новый за еще одну квартиру найти, опять натяжитель. заплати, Подсвежим. аренду заплати. Ставим. Проверяем фазы. Натягиваем цепь и едем дальше. Ставим новую крышку. Резинку. Ставим и будем собирать. Все-таки фаза стояла неправильно. Смотрим, внизу метка стоит. Вон там. А здесь вот она как недоход на пару зубьев, даже на 2-3 зуба. Будем надеяться, что не погнула, не достала. Иначе попала на гнутые клапана, на их ремонт. Вот собрали машину, сейчас запустим. Фазы выставили в 0. Вот она работает, сейчас начнет. Стартанем. Все. Повезло, клапана не погнуло в этот раз. В этот раз пронесло. Надеемся, это не повторится.